белочка. Белка, белка. Прыгай. Ой, молодец. Умница. Я еще сумку не повесила. Ой. Гердечка, давай ты. Ой, как она. Белочка. Белочка. Стрелка. Стрелка. Стрелочка, давай. Нет, нет, это белочка ко мне прыгает. Только белочка. Где она так? Ты красавица такая. Ну, давай, давай. Давай, вот так. Ой, ой, ой. Радости-то. Ну, сразу видно, что белка спрыгает. Давай, сверху прям, давай сверху прям. Все, прыгай. Прыгай, блядь. Ну, плохо разговариваете, да, белочка? Прыгай. Белочка, не надо, не надо, не прыгай. Нет, здесь опасно прыгать, не прыгай. Да. Давай, иди ко мне. Иди. Вот так. Вот умница. Вот умница. Скажи вот так. Надо разговаривать ласково. Да? Скажи ласково разговаривать надо. Ты моя умница. Сюда вставайте. Иди туда. А, ребенка все, поставьте. Давай. Ой, Гердочка. Ну, скажи, скажи, белка. Я на стрелку смотрела, на Герду. Она взяла, прыгнула. Думала, что я ее зову. Гердочка. Белочка, да? А та просит молочко. Та молочка захотела. Хотя я сомневаюсь, что это белка уже. Хотя только белка прыгает. Ну, ты моя красавица, не прыгай. Ну, а ты? Опа. Чёрок прыгает прямо на место. Глыбина прыгает. Она не глупая. Она знает, когда можно прыгать. Здесь расстояние опасное. Две красавицы. Туда, туда нельзя, сейчас охранник он ходит, он что там смотрит. Вставай на пенек, стой, нормально.